На сегодняшний день на рынке каминов представлено большое количество разнообразных моделей каминных топок. Наиболее широко распространены топки с одним фронтальным стеклом. Для увеличения обзора пламени существуют модели с одним или двумя боковыми стеклами. Фирма «Эко-камин» разработала камин Eclipse с 4 стеклами. До этого такие камины были представлены только в дорогом сегменте от европейских производителей. Основные технические характеристики камина Eclipse следующие. Высота 3455 мм, ширина 850 мм, глубина 850 мм, масса 270 кг, тепловая мощность 12 кВт, диаметр дымоходного патрубка 150 мм. Камин Eclipse относится к типу островных каминов, то есть устанавливается в центре помещения, что предоставляет возможность кругового обзора с любой точки каминного зала. Данная модель позволяет отопить до 70 квадратных метров. Особенностью данного камина является открывание всех 4 дверей, что позволяет обслуживать камин и подкладывать дрова с любой из 4 сторон. Рамки дверцы выполнены из усиленного замкнутого стального профиля, что исключает его деформацию. По рамке дверцы установлен термостойкий уплотнительный шнур, произведенный в Германии. Он важен для безопасной работы камина и плавной регулировки процесса горения. Шнур обеспечивает плотное прилегание дверцы к корпусу топки. Стекло дверцы выполнено из стеклокерамики немецкого производителя, выдерживающее температуру до 750 градусов по Цельсию, что с большим запасом превышает температуру в топочной камере. Разборная конструкция камина позволяет поэлементно занести изделие в помещение для последующей сборки на месте установки. Благодаря модульной системе камин Eclipse можно устанавливать в помещении с различной высотой потолка за счет применения дополнительных декоративных коробов. Сечение короба размером 300 на 300 мм позволяет подключать камин как одноконтурной, так и двухконтурной сэндвич-трубой. Регулировка подачи воздуха в топочную камеру осуществляется путем перемещения ручки привода. Воздух на горение подается через патрубок подачи воздуха извне на колосниковую решетку и в систему «Чистое стекло», которая также выполняет функцию вторичного дожига. Воздух отбирается в нижней части топки и по воздуховодам попадает на верхние и нижние грани стекол, благодаря чему создается воздушная завеса, называемая «чистое стекло», которое делает их чистыми, и вы наслаждаетесь пламенем. При необходимости механической очистки стекла можно открыть дверцы камина. Пол топочной камеры выполнен из литиевого шамота углубленной формы, которая предотвращает выпадание углей. По желанию заказчика камин можно приобрести с белым или черным цветом литиевого шамота. В нижней части топки расположен чугунный колосник, который легко вынуть благодаря встроенной ручке. Зола ссыпается в зольный ящик, расположенный под колосником, а продуманная конструкция ящика позволяет легко и быстро удалить золу из топки. Камин Eclipse станет центром притяжения обзора огня с любой точки каминного зала.